есть такой гороскоп, что у них есть какое-то там стояние планеты какое-то неблагоприятное. И это есть причина того, что они не могут развиваться, они не могут расти, может быть, духовно развиваться. Но это я не знаю, какой уровень преданных, если у них есть такие мысли, что именно причина всего того, что в их жизни, это их гороскоп и стояние планет. One Prabhu who was a very good devotee of Lord Ramchandra. История. Один человек, один господин, который был очень хорошим преданным Господа Рамачандры, He doesn't know nothing, он не знал ничего, and he chant only Ram mantra. Ram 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 ну, Ram Ram я Ram понимаю, Ram что Ram он не Ram. знал ничего, это он был, я так понимаю, необразованным человеком, и поэтому все, чем он занимался и что он знал, это было святое имя. Он читал Рам-мантру, постоянно воспевая имена Бога. Рам, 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 Рам. And he meet with very big astrologer, big and famous astrologer. И вот однажды он встретился с очень известным большим астрологом на то время. He was an astrologer and great master also, spiritual master. Он был хорошим астрологом, этот человек, и тоже был духовным учителем, большим духовным учителем. Greatest yogi. He was greatest yogi also. И тоже был великим йогином. He had many qualities. У него было очень много чудесных качеств. He looked him and he told him, Он посмотрел на he этого give him человека, some exact date. In 15 days, you will die. и вот этот астролог сделал ему такое предсказание, посмотрел на этого человека, что через 15 дней ты умрешь. You will die with very, very, very bad condition. И ты умрешь в очень-очень-очень-очень плохих условиях. Sun, Moon, Buddha, Mercury, all Sunny, Rahu, Ketu, all his planets was like a Vakri. Vakri is like a opposite. I know Vakra, yes. It's retro. In our traditional retro planet. И вот у него в гороскопе, говорит Гуру Махарадж, все планеты Сурья, Чандра, Будх, Гуру, Шани, они были Вакра. Вакра обозначает ретро-планеты. И вот этот астролог, он сказал, что вот это именно так проиграется в его жизни, и грядут такие вот события. When he know, like I will die in 12 days, he start to chant more Ram mantra, more and more, because he knows in 12 days I will die. И вот предсказание было 12 дней, сейчас я услышала 12. И вот когда этот человек услышал, что ему осталось жить 12 дней, он начал больше и больше воспевать святого имени, он начал постоянно занимать себя тем, что повторял Рам, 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 Рам. But he didn't die in 12 days. И вот через 12 дней случилось так, что он не умер. In after 12 years, that astrologer will meet this sadhu. И вот через 12 не дней, а 12 лет этот же астролог встретил этого саду, то есть этот человек стал отреченным, стал монахом, стал служить Богу. Hey, you didn't die? I told you. He told, yes, I have not headache also. И вот этот астролог очень сильно удивился, он сказал, это ты? Он сказал, да, это я. Он говорит, и ты не умер? Он говорит, нет, нет. И сейчас я совершенно благополучен, и даже головной боли у меня нет, сказал этот саду. How is possible? Как это возможно, тогда он спросил. Your all planets have Vakri. Все твои планеты были в Вакре, все твои планеты были ретро. Then he
like close his eyes and he makes some contact with Surya Narayan directly. И вот он закрыл глаза, вошел в медитацию, где в прямую связь с Сурья Нараяной. This astrology, like astrologer has all wrong, he told to him like this. Who told he? This sadhu to Suryadeva, because you need to kill him in 12 days, but now until this long time he didn't die. И тогда сказалось, что этот астролог был совершенно неправ, абсолютно. Его предсказание о том, что через 12 дней он должен умереть, не сбылось. Вот он уже прожил 12 лет и живет себе дальше благополучно. Because your bad dasa should be like give him some pain, but you didn't give him nothing. Why? Да, вот эта плохая даша, этот плохой период, большой период называется Махадаша, да, если кто-то не астролог, пусть как бы знает такие слова, эти термины. И эта даша должна была принести этому человеку какие-то плохие плоды, но какие-то ограничения или какие-то влияния он получил, но не смерть. Then he told, my dear, Krishna is my daughter's daughter is the Yamuna is the daughter of Shuradeva. Krishna is their husband. И тогда сказал, что Сурья сказала, что Ямуна — это моя дочь, а Кришна — ее муж. He is the husband of my daughter, Lord Krishna, and he chanting his name because Ramchandra become Krishna in his next life. И вот тогда он сказал, что да, вот Ямуна моя дочь, она замужем за Кришной, это ее муж. А Кришна — это тоже Господь Рама в Трета-югу, поэтому и Рама, и Кришна — это одно и то же. So somebody chant like holy name of God, so they are my family members. I never like create problem of my family members. Even I have a very they have a very bad period by me, no matter. И даже если какие-то идут плохие периоды, сказал, это не имеет никакого значения, потому что это все члены моей семьи. И кто воспевает святое имя Господа Кришны, Господа Рамы, они тоже становятся моей семьей. Then they contact with Chandrama. Потом он начал контактировать и с Луной, с Чандрама. Why you not make problem to him? Why you not died to him? Этот астролог спросил, почему ты, Чандра, не послал каких-то проблем для этого человека? Почему ты не создала этих проблем, когда они должны были следовать из его гороскопа? Chandrama told, listen, my dear, Krishna born in Chandrabansa. So he is my Vansaj, my is in our generation. He is my generation man. Mean he also is our family members. He chanting to his name, so I cannot disturb to any devotees. И тогда Чандра сказал, что Кришна родился в лунной династии. Он тоже мой родственник, он тоже член моего всего семейства. Поэтому если этот человек, этот саду произносил его святое имя, я не могу ничего плохого сделать ему. Я не могу влиять плохо на него. When he contact with Mangala, Mars, когда он потом начал входить в контакт с Мангалой, с Марсом, Mars told, I am the son of earth. Марс сказал, я есть сыном Земли. Sita also daughter of earth. Вы знаете, что мать Сита переводится борозда, земля, поэтому она дочь Земли.
Sita also appeared from earth. Сита появилась из борозды, из земли. So Ramchandra is a like a husband of my sister. И получается тогда, что Господь Рамачандра есть мужем моей сестры. His devotee is my devotee. А его преданные есть и моими преданными, ответил Марс. So I help to them, not I disturb to them. И я всегда буду помогать тем, кто поклоняется вот, в моей семье, да, то есть как бы я никогда их не побеспокою. Then he tried to contact with Buddha, Потом Mercurio. этот человек начал входить в контакт с Будхой, с Меркурием. Then Buddha told to them, I like working according to another grahas. I help to another graha. I have not my own power. И тогда Будх ответил, что у меня нет какой-то личной своей силы, проявления. Я всегда работаю на другие планеты. Я всегда служу No one, другим. no one Bakri graha also not doing something bad for them. So why I will do this? И когда вот эти другие I have планеты not my own power. не делают ничего плохого этому человеку, я тоже никогда не потревожу этого человека. У меня нет своей личной какой-то силы или власти на это. Я делаю так, как делают другие планеты. I make create problem that people who has not connection with God, so I make their intelligence lost. И вот я только делаю проблемы тем людям, у которых нет связи с Богом. Какого вида проблемы? Это их, их разум как бы уходит, да, потому что нет связи с Богом. Потому что Будх — это разумность, это разум. When people do some spiritual practice, so I'm also help to them because they also is our family members, because we also demigods, they are worshipping to God, so we are the family members. И вот когда люди делают какую-то духовную практику, когда они служат Богу, они тоже становятся членами нашей семьи, потому что мы полубоги. Вы знаете, что планеты — это тоже боги, да, то есть это личности. И Будх от того, что он заведует разумностью, да, то есть отвечает за разумность, разум сказал именно так, что все те, кто делает поклонение Господу, они есть тоже членами моей семьи, нашей семьи. Then he contact with Guru. И потом этот астролог вошел в контакт с гуру Бригаспати, то есть Юпитером. Guru telling, when people, Guru has one job, take people to on spirituality. He also is a spiritual person. He also already chanting mantra. So why I will make create problem to him? I will help him. Гуру ответил, Юпитер ответил, что у гуру есть только одна обязанность — это направить людей на духовный путь. А поскольку этот человек, этот саду, уже находился на этом пути, постоянно воспевал святое имя, почему я должен делать ему какие-то проблемы, создавать какие-то проблемы в жизни? Then comes Shukra. И потом он пришел, этот астролог, к Шукре, к Венере. Why you not like create some problem to him? И у него тоже был вопрос, как и другим грахам, почему ты, Шукра, не создал вот эти проблемы для этого саду, для этого человека, что следует из его гороскопа. Then Shukra told, one time I did this job. Шукра ответил, да, однажды я сделал эту работу. When Raja Vali was doing yagya, I stopped to him to don't give like a land to Baman Bhagwan. Then he broke my eyes. И когда я попытался остановить ягью, когда там проходила
эта история, помните, то мне выколили один глаз, когда я уже пытался что-то такое плохое сделать, когда люди делают духовную практику. Then he comes to Sunny. Sunny, you are a very strong and powerful. Why you not kill him? И тогда он пошел к Шани, к Сатурну. Он говорит: ты такой сильный, ты такой властный, почему ты не создал каких-то проблем в жизни этого человека? Почему ты не убил его? My dear devotees, listen, very good Мои дорогие, story. пожалуйста, послушайте очень внимательно эту историю. First, we need to know about Shani. Who is Shani? Мы сначала должны знать, кто такой Шани. Shani is the very great devotee of Lord Krishna. Шани — это очень великий преданный Господа Кришны. And you will see that people have like Sade Sati or Dasa of the Shani. Shani take to people in a spiritual way. И вы можете очень часто заметить, почему вот такая связь существует, что когда у людей идет садесати, то есть Сатурн идет по натальной Луне, или у кого Махадаша, Шани Сатурна, то есть период Сатурна идет, в этот период люди обычно обращаются к духовности, они идут по духовному пути, они начинают только тогда, когда у них садесати или когда у них Махадаша Шани. Shani is the best one devotee in all over the planets. Шани — это самый лучший преданный на всей планете, наверное. When like in our group have 100 people, so Например, I think if you will check, so 70-80 people have like some problem with Shani. и если вот, например, в группе учеников Гуру Махараджа 100 человек, и он говорит, если, например, мы из 100 человек сделаем выборку, то 70 или 80 человек из этих 100 будут иметь какие-то вопросы по Шани. Shani, when enter in our like horoscope, first they left their house. Когда Шани входит в наш гороскоп, имеется в виду как садесати или как период Махадаша Сатурна, то человек может терять дом, He left his everything. может терять абсолютно все, что у него было. He will left until this moment they will not join some spirituality. И он будет терять до того времени, пока он не найдет пристанища на духовном пути, когда он не поймет, что его прибежище только у стоп, лотосных стоп Господа. So you will see 95% sadhus have inside their horoscope very strong Shani. Yes. Shani make people to devotee. И вот если действительно такое сильное влияние Шани идет, то вы можете увидеть, где 95, наверное, человек, что у них действительно влияние Шани очень сильное, и тогда они становятся преданными. Then one time Shani was like a very deep chanting of Lord Krishna. И вот однажды это была история, когда Шани в глубокой медитации воспевал имена Кришны, медитировал на Кришну. Their wife come to him, И его жена пришла к нему, told to him, I want be pregnant by you, I want some children. она тогда сказала, что я хочу получить ребенка от тебя, я хочу, чтобы у нас появились дети. She didn't answer him because he was chanting. И Шани не ответил ей ничего, потому что в это время он занимался воспеванием святого имени. She got anger and told to him, I give you this blessing. If you will look any people, they will receive very like opposite.
Yes. И тогда она дала свои проклятия, его жена, потому что а, она хотела очень сильно ребенка, а он никак не ответил, не то что взаимностью, вообще игнорировал ее. Поэтому она сказала, что теперь получи вот это мое проклятие, что на кого бы ты ни посмотрел, то этот человек получит обязательно все противоположное, очень плохое, да, то есть как бы взгляд Сатурна. Твой взгляд будет такой, что э, люди будут получать только негативное. Then Sunny didn't like anger to their wife, and he become happy and told to Krishna, "It is very good for me. I will see only my lotus, only my feet. I will not see any people." И тогда на самом-то деле Шани абсолютно не расстроился по этому поводу, по этому проклятию от жены. Он даже обрадовался, стал счастливым и сказал Господу Кришну: это так хорошо, я теперь вообще не буду ни на кого смотреть, я только буду смотреть на свои ноги, буду смотреть вниз. И Sunny никогда never see that people who is doing some spiritual practice. He help them so much. И вот Шани никогда не побеспокоит людей, которые занимаются духовной практикой. Наоборот, он всегда будет устранять препятствия на пути к Богу, по пути духовности, если человек идет. Sunny gave more and more pain until this moment when people didn't join some spirituality. И вот Шани дает все больше и больше испытаний, все больше и больше боли до тех пор, пока этот человек не станет на путь духовности. Then Rahu and Ketu, И потом he еще contact with Rahu and Ketu. Еще есть две планеты, Раху, Кету, да. Этот астролог обратился и к ним тоже. You are the Rahu and Ketu. You are also like demon. Why you didn't kill him? Он тогда сказал им: вы же Раху и Кету, вы есть тоже демонические планеты. Ну, то есть, когда Сударшина чакра разрубила демона, да, кто может не помнит, образовалась, разделилось его тело на голову и хвост. Голова Раху, хвост Кету. Почему вы не убили его, спрашивает астролог. Then he answered, one time I try to make like like playing with God. So he cut our neck. One part is Rahu, second part is Ketu. If we will make some problem inside the devotee of God, he will kill our all body. И тогда Раху с Кету ответили этому астрологу, что, ну, вы же знаете эту историю, как образовалась Раху и Кету, когда Господь разрубил нас Сударшина чакрой. Так вот, если мы попрепятствуем как-то преданным Господа, то Господь полностью нас уничтожит. Все, не только голова и хвост останется, а вообще ничего не останется. Поэтому никаких Dear проблем с devotees, людьми Господа мы не don't делаем. worry about planets. What have you have a like a horoscope? No matter, God will help you. All planets will help you. We are doing good job. Understanding? Дорогие преданные, говорит Гуру Махарадж, пожалуйста, не беспокойтесь о ваших гороскопах, о разных плохих стояниях грах, планет в ваших гороскопах. Если вы преданные Бога, то вы доверяете Ему, и Господь всегда вам поможет. Более того, все грахи вам помогут, если вы служите Богу. If you are devotees, all planets will help you. Если вы по-настоящему чистые и преданные, то все планеты помогут вам. Planet also is from God. Потому что планеты все тоже под Богом. Они They are тоже the servant of God. они слуги Господа. If you do some like a good job, they will help you. If you will do some bad job, they will hurt you. Если вы делаете хорошую деятельность, то они тоже помогут вам. Ну а если плохую, соответственно, можем получить результаты от этого тоже. So thank you so much, dear devotees. Спасибо Try to большое. do more and more spiritual practice.